Раньше я думала, что для того, чтобы кожа была идеально чистой, нужно умываться вот прям до скрипа горячущей водой. Но когда кожа стала похожа на пустыню Сахара и начали появляться прыщи, я поняла, что что-то надо менять. Решила заменить мицеллярку и умывалку на Клинпил, и знаете, это было лучшее мое решение. На то, чтобы полностью смыть макияж и очистить поры, сейчас уходит не больше 2 минут. Для этого требуется всего одна салфетка, ведь у нее 2 стороны. Одна для снятия макияжа, другая с микрогранулами для очищения пор. Кожа после них себя отлично чувствует. Никакой сухости, стянутости и прыщей. Так что не повторяй моих ошибок и выбирай для кожи щадящие средства. И напиши в комментариях, как ты очищаешь кожу.